Что? Которые против нас, это все за нас. Что там осталось? Горка.
Слева, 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 слева. Завод. Вот четко в тебе получилось, да? Там же можно это пройти внизу. Блядь, заебал, он там палит. Да ты не добросишь далеко. Да его все, ёбнули. Видишь, свинья новая. Ну бункер говно. И свой, ёбни меня. Ну что только начали. Бля, хуй его знает, что надо быть. А котенок? Тоже пизда. А вообще здание сейчас относится к этой площадке или нет? Кирпичное, но внутрь нельзя заходить. А это, слушай, у тебя пластиковый этот бункер же, да? Да. А он нормальный? Нет, он что-то есть такое, оно есть. Ну, где они там? А, сидит. Сучонок.
А это наши или нет? Не наши? Еще один давай палку. Оба убит. Да, они, конечно, спину нам дышат. Ёбни меня. Дотройся до меня. Бля, мы уже по своим хуярим, не? Не-не, нас сзади обходят уже. Да. Ну и где там кто? Вот эти? Это не наши? Это не наш. Как отличить свои и чужие? Да никак. Как? Хуярим. Дай пять. Дай палец. Дай мне тоже палец. Дай. Сзади нас чувак. Да хуярь, кто дальше? А хуй весь раб карт, натурен, шо. Ай, похуй, ты шо им. Кушал там, шо пройти. Здесь есть? Давай двигаемся в ту сторону больше, не? Давай. Там у нас сзади еще вообще-то. Где? Вон сзади. На горе. Это наши разве? Не. Вот, на горке. На горке смотри. На горке слева от оранжевой куртки. Он взял его. Короче, их там сейчас двое. Это наши. Ай, блядь. Не, ёбни меня. Быстрее ко мне, ёбни меня. Сюда уходи, сюда. Привет. Да. Далеко, да. Стой, там двое. Что, их всех мочкануть? Они где-то здесь тогда.
сзади нас. Они сзади нас. Гранату бросили. Ёбни меня. Прямо за нами, чуваки. Да. Я тебя уже грохнул, стой. Куда ты идешь? Он до меня дотронулся, я тебя грохнул. Стой. Хуйня? Так а кто еще? Да не, уже пиздец, по-моему, все. Жопа уже. Так сзади тоже непонятно кто. А я скажу. Не знаю.